Задумываясь о строительстве загородного дома, многие хотят получить комфортный и уютный дом. При этом он должен быть еще и теплым. Владельцы каменных каминов подтвердят, что это не только способ обогрева дома, а еще и его украшение, эффектный элемент дизайна. В наше время на рынке инженерного оборудования предлагают множество вариантов каминов и печей. Они просты в эксплуатации и имеют много модификаций. Но мы поговорим об устройстве настоящего камина, а не его электронной имитации. Обычно такие камины выполняют из кирпича с устройством открытой топки. Дымоход также выкладывается из кирпича. Устройство настоящего камина в загородном доме является достаточно затратным удовольствием, но оно того стоит. Если подойти к устройству камина с умом, то возможно сэкономить существенную долю средств. В первую очередь на стоимость камина влияет цена основных расходных материалов. Габариты камина, а также его дизайн сильно влияют на стоимость. Помимо этого, есть определенные технические требования к самой конструкции загородного дома. Начнем с подготовки проекта дома. Для устройства тяжелого камина необходимо мощное основание, поэтому при проектировании фундамента важно сделать надежную плиту под камин, которая успешно воспримет нагрузку от всего камина и кладки дымохода. Если вы будущий владелец деревянного дома, то при устройстве камина важно выполнить теплоизоляцию внутренней стены и части потолка над камином. Площадку перед камином лучше выложить керамической плиткой. При монтаже дымохода в деревянном доме важно устроить технологический зазор между самим дымоходом и отверстием в перекрытии. Эти простые правила позволят вам избежать проблем с эксплуатацией камина и прежде всего обеспечить пожарную безопасность. Типовой камин состоит из задней и боковых стенок, топочной, дымохода и основания. Задние и боковые стенки выполняются из огнеупорного кирпича, причем продолжением кладки задней стенки является начало самой каминной трубы. Верхняя часть дымохода имеет меньшее сечение для обеспечения лучшей тяги. При устройстве камина важно правильно спроектировать дымоход и обеспечить оптимальную тягу. Именно нормальный дымоход имеет минимальные потери теплоты, надежен и прост в использовании. Помимо этого, естественно, используются различные элементы декора для украшения внешней части камина. Устройство каминов только на первый взгляд кажется простым. На самом деле есть ряд технологических особенностей, без учета которых вы впустую потратите деньги. Поэтому кладку каминов лучше доверить специалистам. Если вы задумались над устройством камина в своем доме, то сразу учитывайте его уже на этапе проектирования, даже если камин планируете возводить позже. Наши архитекторы посоветуют вам, где лучше запроектировать камин, чтобы он радовал вас своим теплом в холодные зимние вечера и служил вам долгие годы. Загородное счастье. Счастье можно построить.